Дорогие друзья, я вас всех приветствую. Сегодня на обзоре дом, большой дом. Площадь его 400 квадратных метров на идеально ровном участке, 10 соток земли. Дом со всеми центральными коммуникациями, газ, вода, канализация. Хороший и качественный ремонт, полная сумма в договоре, нет никаких обременений. Также есть гараж. Приехали, заехали в свой гараж и зашли в наш прекрасный дом. Дорогие друзья, не переключайтесь, очень крутое предложение по адекватной цене для вас. Пожалуйста, минутку внимания. Попали в дом. Здесь у нас есть небольшая купель, сауна. Есть такой массажный кабинет с камином. Соответственно, здесь же есть и санузел. Большая комната, которая используется сейчас как гардеробная. Также есть такое техническое помещение. Это все первый этаж, дорогие друзья. Поднимаемся на второй этаж. Дорогие друзья, удобная лестница, паркет, выход на балкон. Отдельная вот такая вот есть гостиная. Еще одна гостиная, совмещенная с кухней. Качественная мебель и техника. Высокие потолки. Полноценная ванная комната. Выход на балкон. Вот такая вот еще есть комната. Кабинет. Мастер-спальня со своим санузлом. Еще вот такая вот спальня. Третья спальня. Также на этаже небольшой санузел. На четвертом этаже у нас бильярдный стол, спортивная зона. Здесь маты. Выход на два балкона. Прекрасный вид на гору. Обращаю ваше внимание. И здесь вот такое вот пространство. Также есть санузел. Дорогие друзья, 75 миллионов. Дом в центральном районе города Сочи. 400 квадратов, 10 соток. До встречи в городе Сочи.